В общем, у нас тут идея одна тут родилась. Смотрите, в чем заключается основная там концепция идеи в том, чтобы Чистый. сделать а, разработку по публичной, показать, Местная, чего да, начиналась задача, м -м, как разрабатывался м -м. логотип и в итоге, как это легло а, на саму станцию. И, мне кажется, это офигенная идея, и она показывает о, всю внутреннюю кухню, да. что это не просто вот вы вот, книжку дали. Реальных крупняков сними, вот такой вот лицовый, крупный Во-первых, это может быть YouTube-каналчик такой небольшой, там, допустим, на 15 видео. А тут, Саша, это такое, это проект, это, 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 это не новостной, это формат именно блога, видеоблога. Да. Ну, здесь, здесь есть опасения с точки зрения бизнеса. Негативные стороны, они превращаются в позитивные. То есть те же, те, условно, грязные условные углы, мы показываем, что где мы сейчас и где мы будем. Вот этот вау-эффект, появится. То есть у нас как бы еще компания не международного уровня. Там, условно говоря, мы не можем выйти и показать этот проект на, на мировой арене. Да? А вот с вашей помощью мы это покажем, мы его причешем и мы сделаем ему мейкап. Ок от Валентина мы уже получили, ок от Данила мы получили.